Майор Сердемиров Юрий Юрьевич, служивец, военнослужащий 79-й окремой мобильной бригады. Нахожусь на службе с 98 -го года. Сейчас нахожусь в школе Грейковская средняя загальная свитня, загальная свитня школа. Закончил эту школу в 98 году. Знаю всех преподавателей, часто сюда приезжаю, проходил, проводил уроки мужности. Сейчас нахожусь, выполняя обязанности в антитеррористической операции, уже больше года. С 1 марта бригада была поднята по тревоге Крымской компании. После этого мы выдвинулись на Крым, ставили блокпосты и после этого уже объявили антитеррористическую операцию, после этого уже ушел туда на выполнение боевой задачи. Сейчас, имея звание майор, был повышен э, заступник командира батальона э, с вооружения э, Батальона Феникс, третьего батальона, созданный Юрием Берековым. Э, сейчас уже обеспечены, ну, тяжело правда, что БТР-70, э, так во всем люди боевые, все, э, все добровольцы, все готовы защищать Украину. Э, сейчас в школе интервью так как просят прошу всех в школе всегда объясняю что поднимаю морально-патриотический дух зная как там в Донецке в Луганске во всех этих областях что дети практически не учатся так как они сидят в подвалах и всего остального очень интересно походить здесь объяснить детям о том что нужно учиться нужно слушать этих преподавателей учителей и так далее что каждый Каждый миг я за этот год понял, что каждый день, если, чтобы он был, не был прожит зря. У меня есть сын, э, Тёма, пять лет, уже год практически меня не видит, э, жена Анечка, которая все время ждет. И как мне говорили мои товарищи, будучи дома, пока я был в окружении прошлым летом и так далее, что на ней лица не было, что была за это очень тяжелая, самое тяжелое, это женам это ждать. Ну, у нас был дух боевой, я думаю, что в скором времени мы надеемся, что Путина не будет, не будет российских войск, будет все намного проще, лучше отстроим Луганск, Донецк и все остальное. Будем опять проводить там футболы, будет все хорошо. Спасибо вам, спасибо за внимание.